прошу! Я Чи ми... може ні. ми, ми говоримо вже так чесно? Зараз виймали на крадіжці боєбачти, тому що договарювалися про те, що землі, які Ви казали, що ніхто не оформлені, що, що, що землі, ні. які не оформлені, у нас на них, мораторі, <плес> на них накладуються моратори. Правильно? На них накладуються мораторій. І ми не оформили.

время рассказывать сколько вы потратили денег. это не мы я хочу говорю, я хочу вас конкретно у вас как народного депутата сколько вы в городе Кременчуги сделали по это тема сейчас для города или нет конкретно я вам скажу отдельно на вам телефон дам. Я вам на телефонном сайте на здесь. Уже, говорили о том, что мы накладываем мораторий на выделение этой земли. Почему мы к этому вопросу опять возвращаемся? В зоне АТО, я хочу всем сказать, если кто-то не знает цифр, в зоне АТО на сегодняшний день находится 36 тысяч бойцов, которые находятся на боевых. Я сказал уже неоднократно, ни клаптика земли до возвращения ребят никто здесь не получит. Я созванивался со всеми коллегами, я рассказываю, кому я звонил, какие батальоны. Не парадин, правый сектор, АЗОВ. По моему звонку батальоны, представители будут в городе Больше на эту тему мы не должны говорить. Земля будет выделяться только тогда, когда придут все участники АТО, когда получат все удостоверения. Тогда эта тема будет актуальна. Сейчас на эту тему не актуально разговаривать.